В ремонте стиралка Samsung. На отжиме сильно стучит. Могу сказать с полной уверенностью, это не подшипники. А что это? Сейчас покажу. И покажу, как это исправить. Ну вот, заваливаем стиралку на бок. И проверяем амортизатор. Видимо, он у нас болтается. Все, приступаем к решению проблемы. Так, с чего же начать? Откручиваем, значит, шуруп. Тут у нас ключик на 10. Выдергиваем амортизатор. Так, видимо, тут болтается. Потому что резинка вот эта вся разбитая. Так, решение данной проблемы. Есть много вариантов. Парочку из них покажу. Также можно амортизатор полностью поменять. Но не вижу смысла в этом, так как амортизатор работает прекрасно. Просто разбита резинка. Кстати, такое бывает из-за перегруза, когда много вещей ложат. Так, первый, значит, вариант. Берем втулочку какую-нибудь тоненькую, вставляем и одеваем амортизатор на место. Ну, все, прекрасно, плотненько садится. Ну, такую втулочку не всегда можно найти. Есть более простой вариант. Берем какой-нибудь шланг типа кислородного. У меня же это шланг подачи воды со стиральной машины. Отрезаем кусочек по размеру. Так, дальше я ложу его в кипяток, чтобы он стал мягче. Так проще ставить резиночку на свое место. Так, одеваем ее наполовину. Почему наполовину? Потом проще просто одеть амортизатор. Также вытаскиваем вот эту резинку. Вот я ее вытащил. Вот резиночка. И не забываем вставить амортизатор на свое место. И, значит, присоединяем его к баку. Все вот. Все на своем месте. Затягиваем шурупом. И все. Будет как новый. Уверяю, стучать не будет. Много раз проверено. Также такие же манипуляции со вторым амортизатором. Все, сейчас все соберу и проверю. Ну, собрал, поставил машинку на ноги. Включил проверку. Проверка обязательно с грузом. Полотенце у меня там бултыхается. Полотенце намочил и включил отжим. Все, видим, бак дергается, но звуков никаких нет, не стучит. Значит, проблема решена. Это значит, что ремонт окончен.